Добрый вечер. Всю неделю сканер работал. Самое время рассказать, что же мы насканировали. И начнем, конечно, с газового кризиса. Так будет ли у нас голубое топливо и свет? От кого и от чего это зависит? В этом поможет разобраться эксперт в энергетике Сергей Тафилат. Обязательно поговорим о масштабных обысках в партии ШОР. Ну и, конечно, о деньгах в пакетах. Потом переместимся в Гагаузию, где в эту пятницу региональный парламент должен был предпринять очередную попытку утвердить состав исполкома. Но почему-то в последний момент этот вопрос был снят с повестки. И что же там с мобилизацией в России? Мой уже хороший знакомый, журналист BBC Андрей Захаров выяснил, как же так получилось, что у второй армии мира на складах, шаром покати. Мы с ним поговорили и выбрали самое интересное. Ну что, Андрей, поехали? Давай разберемся. Итак, газовый вопрос. Наверное, правильно сказать, кризис. Вот для того, чтобы и нам с тобой легче было обсуждать эту тему, я предлагаю по пунктам такую небольшую ретроспективу. И если я что-то упущу, добавляй. Окей, попробуем. Приднестровье. До 1 ноября там будет действовать чрезвычайное положение в экономике. Молдгрэс получит меньше газа для выработки электричества. В октябре регион получил на 30% меньше голубого топлива, а в ноябре поставки сократятся на 40%. В администрации непризнанной ПМР призывали экономить. Я думаю, что и ты об этом тоже слышал. Безусловно, да. Судя по всему, видишь, у них сейчас этот кризис, который захлестнул вообще всю Европу, но для них это гораздо более болезненно, потому что для них это фактически основа их экономики. Они за счет этого живут. Сокращать, я так понимаю, будут прежде всего не населению, а крупным предприятиям. Я не знаю, это успокоило население, не успокоило, как-то немножко не по себе Я от думаю, всего что этого. они в последнюю очередь сократят майнинговым фермам подачу электроэнергии, да. Дойдем до этого. Да. Между тем, министр инфраструктуры Андрей Спынов заявил, что никакого официального извещения от российского концерна не поступало. И неудивительно. Никакой информации о поставках в следующем месяце не располагает и Молдова-Газ. Положение, как сказала премьер Наталья Гаврилица, сложное. Такое она выбрала слово. Это, знаешь, как в том анекдоте. Ситуация в нашем колхозе, перефразируем, скажем, плохая. Скажут, а вы не приукрашиваете? Так вот здесь то же самое. Да. И в случае неуплаты аванса до 20 октября поставки могли остановить. Этого не произошло, потому что деньги все-таки нашлись. Между тем, на этой неделе к аудиту исторической задолженности приступили, я имею в виду Молдова-Газ, перед «Газпромом» приступила команда специалистов из Норвегии и Великобритании. Вот они обещают представить свой отчет уже к концу этого года. До конца года обещали, да. До конца года, да. А чтобы дополнительно обезопасить себя от риска остаться к зиме, точнее не остаться к зиме, да, чтобы у нас не наступил ледниковый период, решено было закупить у Азербайджана 300 миллионов кубометров. И еще один альтернативный источник – это газопровод Ясун-Гена-Кишинев, через который мы сможем получать газ из хранилища Греции и Болгарии. Также Энергоком закупил 10 миллионов кубометров, которые будут хранить в Украине. Эта закупка была первой по линии Энергокома, но не последняя, как заверяют нас в правительстве. Вот вроде бы как-то так. По сути, да. Это вся повестка, то, что связано с газом. Полное сканирование. Полное сканирование. Хорошо. Мы с тобой в любом случае не эксперты в области энергетики, поэтому, думаю, нам надо позвать специалиста, который в этом, уже если не все знает, то многое. Сергей Тафилат у нас уже в студии. Сереж, можно? Давай, сделаем место для нашего гостя. Вот так даже. Так? Я помогу. Сергей, пожалуйста. Добрый день. Приветствую. Приветствую. Добрый день. Добрый. Итак, вот не побоюсь показаться дилетантом, начну сразу, наверное, с очень простого вопроса, но который задают себе, мне так кажется, во всех семьях, во всех домах. Будет у нас газ? Я думаю, что будет. По крайней мере, есть хороший запас. Я думаю, до февраля месяца спокойно мы можем продержаться. Во-первых, октябрь-ноябрь, там потребление не такое большое, как по сравнению с зимой. У нас есть уже закупленные запасы газа, где-то 80 миллионов кубометров. Это нам позволит ноябрь пройти без проблем. Это примерно на месяц получается. Да, это примерно на месяц. На декабрь, январь у нас, в принципе, есть финансовый запас. Это кредит от ЕБРР, там 300 миллионов евро. Это поможет нам закупить необходимые объемы газа.
И уже до февраля у нас как бы есть время подумать, поразмыслить над предстоящими закупками, то есть уже найти другое решение. Хорошо, Сергей, как Будут это- вопросы по электроэнергии, ну, потому что без газа, без российского газа Молдавская ГРЭС перестанет вырабатывать электроэнергию, поэтому нам надо будет закупить и электроэнергию не хватающую. Сергей, давай попробуем все-таки разобраться так подробнее во всем и по порядку. Как так вышло, что у Молдова ГАЗ не было средств на выплату по контракту? Связано ли это с тем, что регулятор, я имею в виду здесь НАРЭ, не пересматривал тариф летом, да, и в результате возник кассовый разрыв? Ну, здесь два фактора на самом деле. Первое, да, в течение лета как бы НАРЭ не пересмотрел методологию и в тариф включала цену газа, расчетную цену газа ниже, чем мы платили на самом деле. То есть тариф был рассчитан из цены $699, когда как Молдова ГАЗ платила от 1000 до $1800. То есть тариф не покрывал расходы. И получается, что мы остались должны Молдова ГАЗу в общей сложности где-то 1,8 миллиардов лей. И эти расходы в любом случае надо будет позже включить в тариф при пересмотре. Но ну, здесь, конечно, имеет смысл сказать, что пересмотр тарифа не решает саму проблему. Даже если тариф будет покрывать расходы, как мы обеспечим то, что потребитель сможет оплатить этот тариф? То есть это должно быть совместное решение и со стороны НАРЭ пересматривать тариф, и со стороны Министерства финансов, Министерства социальной защиты, чтобы потребители могли оплачивать эти тарифы. Население, когда слышит о пересмотре тарифа, это такая непопулярная мера. Я понимаю, но у нас... Окей, мы можем не пересматривать тариф, а тогда у нас не будет газа. То есть, Как бы одно из двух. да, здесь важно, чтобы бюджет выделял достаточно денег для компенсации, чтобы граждане могли оплачивать. То есть одна часть проблемы, да, это то, что не пересматривался вовремя тариф, хотя летом у нас потребление маленькое, там, это не особо ощущается. У нас нет Зимой другое предприятий дело. больших, которые круглый год потребляют. Да, но основная проблема заключается в том, что это финансовая, это вопрос хозяйственной деятельности Молдова ГАЗ. То есть Молдова ГАЗ должна платить за газ в этом месяце, мы квитанции получаем спустя месяц и оплачиваем до конца следующего. То есть получается где-то 1,5-2 месяца предприятие должно нас кредитовать. У нее должны быть оборотные средства. Это вопрос, который должны решать акционеры, правительство Республики Молдова и «Газпром». Поскольку «Газпром» создает проблемы, нам надо показать людям, потребителям, что, ребята, проблема создает «Газпром». Поставим на голосование в наблюдательном совете Молдова ГАЗ вопрос о повышении капитала предприятия. Давайте акционеры выделят деньги, чтобы у компании были средства. И я хочу посмотреть, как «Газпром» будет голосовать против этого. Тогда у нас будет четкое доказательство, что вина лежит на «Газпроме», что они нам создают проблемы. Это обязательно надо Но сделать, если потому цель что... была как раз и создать эти проблемы, значит, это действительно невозможно. Это политический шантаж, то, о чем мы всегда говорим. Да, вопрос это не экономический, это чисто политический вопрос. И не только в отношении Республики Молдова. Мы видим, как Путин через «Газпром» шантажирует Европу, отключил газ ряду стран по фиктивной А вот причине. почему у нас плана «Б» не было? Раз мы все видели, как это происходит, что произошло? Почему вот нельзя было действительно сказать, нужно предпринять в таком случае то-то и то-то, а этого не произошло? Ну, здесь надо спросить правительство, почему они не подготовили, не до конца подготовились, потому что ряд шагов, конечно, было предпринято. Мы видели, что были переговоры с Азербайджаном, министр инфраструктуры и регионального развития сказал, что ведутся переговоры по поставке электроэнергии из других стран, потому что в Украине дефицит, в Румынии то же самое. То есть мы сейчас будем импортировать, не знаю, из Болгарии, из Польши, из других близлежащих европейских стран. Но опять же, учитывая, что у нас платежеспособность населения очень маленькая, у нас не европейские зарплаты, поэтому кроме того, чтобы наладить поставки электроэнергии, газа из других поставщиков или хотя бы подготовиться к этому резервному плану «Б», надо посмотреть финансовую часть, сколько дополнительных затрат для этого потребуется.
И это положить на бумагу и просто запросить у зарубежных партнеров, ребята, сейчас сложное время. Спросить просто, дадут ли, это уже другой вопрос. Сергей, у меня по поводу вот этого кредита, то, что сейчас предоставляется Молдова Газ Да, под залог их имущества. Там есть процент, достаточно большой процент, который надо возвращать. Это вообще, он получается для кого этот кредит выгодный? Вообще вот с этой фишкой, с процентами, что, как быть? Кто это все возместит? Ну, поставим этот вопрос в контекст, потому что сейчас мы обсуждаем ситуацию, когда больной уже тяжело болен, и любое решение, оно имеет последствия. Конечно, вопрос надо было прорабатывать еще летом. Самая основная причина в том, что мы до сих пор подвергаемся шантажу из-за того, что у нас нет резервного плана, нет плана «Б». Если бы он был и был бы согласован, то я практически уверен, что Путин побоялся бы нас шантажировать. Потому что у нас резервный план подразумевает, что мы полностью не зависим больше от российского газа, но одновременно решается и приднестровский вопрос. Он теряет Каким полностью образом? там контроль. Потому что там будет... Потому что без по сути, российского газа там они не смогут просто существовать. То есть это гуманитарная катастрофа? Да, безусловно. И тогда Приднестровье практически переходит под конституционный статус уже Республики Молдова. Мы производим воссоединение страны. И это очень важно. Так, подождите, Сергей, вот здесь очень важный момент, чтобы мы не ушли от него. Вот сейчас идет этот газ по этой трубе. Он же идет через Приднестровье. То есть, условно говоря, если им как бы не предоставляется, они просто будут из этой трубы забирать, сколько им надо. Но Что это мы только сможем один сделать? из маршрутов поставки газа в Республику Молдова. У нас еще есть 3 То есть, чтобы других у них маршрута. не было газа, тогда эта труба должна быть полностью перекрыта. Так Мы получается. можем поставлять газ не только с востока, как сейчас через Украину, Приднестровье. Мы можем и с юга по реверсному, по трансбалканскому потоку, но в реверсном режиме. То есть с юга на север, через Болгарию, Румынию в Молдову. Можем через Яссы-Унге на Кишинев, через эту газовую трубу, или через северную трубу, Ананев, Черновцы, Богородчана. То есть возможности поставок газа не через Приднестровье у нас есть. А эта система у нас в Технически Молдове, она завязана? То есть, условно говоря, если мы получаем газ по северной трубе, это хватает на всю Молдову, либо как? Только через северную нет. То есть надо задействовать и реверсный режим, и Яссы-Унгена, и северную трубу. То есть технически это не проблема. И тогда уже от нас будет зависеть, в какой степени газ будет поступать в Приднестровье. Есть вопросы по электроэнергии. Но давайте это чуть позже, потому что мы затронули вопрос процентной ставки кредита. Значит, во-первых, надо исключить причину шантажа. То есть нам нужен в любом случае этот резервный план, если не будет российского газа. И тогда нас не смогут шантажировать. Тогда уже можно будет договариваться с «Газпромом» и с Путиным. Потому что решение принимается все-таки в Кремле. Потому что тогда у Путина будет выбор. Либо попытаться создать нам проблему, но мы уже будем готовы. И это уже будет согласовано. И мы не пострадаем, мы выживем. Но тогда он теряет полностью контроль над Приднестровьем. И тогда у нас есть возможность, значит, воссоединить страну. Ну, а там же тоже в Кремле это понимают прекрасно, и вряд ли им такой сценарий по душе. Учитывая, что мы еще не готовы к плану «Б», то нас пока еще шантажируют. Теперь, что сделало правительство, учитывая, что «Газпром» создает проблемы, не выделяя денег Молдова-газу, правительство пытается этот вопрос решить, чтобы мы, в том числе и жители Приднестровья, не остались без газа. То есть «Газпром» создает проблемы, правительство решает. Каким образом решает? Да, учитывая, что вопрос уже такой запущенный, проблема такая запущенная, то сейчас простых и безопасных решений, к сожалению, нет. Любые решения сопряжены с рядом рисков. В данном случае риск в чем? Первое, что процентная ставка, она в тариф не войдет, только часть войдет, потому что у НР есть свои правила. Ты можешь включить в тариф только обоснованный процент по стоимости привлечения капитала. Ну, 8-9%. Этот кредит выделяется под 21,5%. Кто тогда вернет это? Останется, скорее всего, долг. Ну, у Молдова-газа есть еще регулируемая прибыль, то есть определенный процент от их затрат, который включается в тариф как рентабельность. Но опять же, этого недостаточно, чтобы покрыть процент. Ну, это бог с ним, это еще полбеды. В крайнем случае этот процент можно будет списать. Больший риск представляет то, что передача в залог имущества вот этой газотранспортной системы, да, хозяйства,
Оно было сделано в обход закона об акционерных обществах и, соответственно, устава «Молдова-Газ», то есть без согласия «Газпрома». Но есть еще двухсторонний международный договор, двухсторонний между Россией и Молдовой по защите инвестиций. Там их, в Это в рамках СНГ? больше, чем... Нет, это межстрановой договор, который выше закона и выше решения комиссии по чрезвычайным ситуациям. И тогда, в принципе, у «Газпрома» есть возможность обратиться в международный арбитраж и потребовать аннулировать эту сделку, аннулировать залог. И тогда кредит, который Энергоком выделил Молдова-Газу, он останется как бы необеспеченным. Да, ну тогда Энергокому придется судиться, выбивать через суд деньги у Молдова-Газа. С Молдова-Газ или с «Газпромом» уже? С Молдова-Газом. С Молдова-Газом. Договор же подписывает Молдова-Газ. Но у Молдова-Газа есть еще долги перед «Газпромом», поэтому кто будет первый, это вопрос сложный, это уже в юридической плоскости, и здесь сложно что-либо сказать. То есть есть риск, что эти деньги останутся непокрытыми. Но я думаю, что уже весной, когда кассовый разрыв исчезает у Молдова-Газа, и наоборот, у них есть излишек денег, то, я думаю, у них будет возможность покрыть хотя бы, по крайней мере, тело кредита. Посмотрим. Я Тут хочу арбитраж еще... все-таки, он не длится там, неделю или месяц. Это долгий процесс. И, возможно, до весны уже проблема исчезнет. Раз мы залезли в эту финансовую тему, я хочу, чтобы немножко уточнить один момент. Дело в том, что некоторые наши пророссийские силы говорят о том, что якобы вот все, что сейчас происходит, это не потому, что вот такая сложилась ситуация экономическая, а наши принципиально хотят разорвать отношения с «Газпромом», но не потому, что они проевропейцы, а потому, что у них схемы. Они воруют там деньги какие-то как-то. Ну, как-то. Вот просто я хочу понять вообще, насколько эти разговоры имеют вообще какой-то смысл, насколько это обоснованно, и вот экспертный взгляд нужен. Ну, если есть такие мнения, мне непонятно, почему они не говорят о том, что происходит не только в Молдове, а в европейских странах. Потому что сейчас Путин использует газовый шантаж и по отношению к Европе. И от этого, к сожалению, страдаем и мы, но не только мы. Практически весь мир. В чем суть шантажа? Европа до сих пор очень сильно зависела от российского газа. Ну, процентов 40-45 из всего потребления страны. Естественно, быстро заменить такой большой объем невозможно. Поэтому Путин решил снизить объемы поставок газа, чтобы создать дефицит газа, а это уже ведет к увеличению цены. И его ожидания были, что правительства европейских стран откажутся от санкций, и Путин будет творить все, что ему захочется в Украине. Это его позиция. Короче, поменяют газ на Украину. Ну, типа что-то в этом роде. если до сих пор Или в получалось, крайнем случае, да, будут возмущения, протесты в обществе, будет смена власти, и тогда новые власти будут более лояльны к Кремлю и отменят санкции, и Путину сойдет все с рук, что он творит в Украине. Этого не происходит. Европа полностью заместила, ну, практически полностью заместила российский газ путем принятия ряда мер. Во-первых, снижение потребления, переход на другие виды топлива, тот же мазут, тот же уголь. Возросла немного добыча газа, но появились объемы СПГ, сжиженного природного газа. Потому что сейчас, что происходит, если посмотреть в контексте? СПГ нужен как европейскому рынку, так и азиатскому. Япония, Южная Корея, Китай. У Китая сейчас проблемы с экономикой, идет спад из-за кризиса на рынке недвижимости, поэтому там проблемы большие, и им не нужен СПГ. Они даже экспортируют на европейский рынок. Поэтому сейчас уже идет рост объемов поставки СПГ, и цена уже падает. В этом месяце мы видели, что цена уже можно купить газ у других поставщиков дешевле, чем мы платим по «Газпрому» по этой зимней формуле. 30% биржевые цены, 70% привязка к нефти. То есть в ближайшие 2 года, да, уровень цен будет сохраняться высоким, как на газ, так и на электроэнергию. Но самое важное, что стратегия Путина по удушению экономик Евросоюза, она практически привела к краху. Она ни к чему не привела. Единственный результат то, что больше «Газпром» не сможет поставлять газ в Европу. То есть российский газ потерял полностью европейский рынок.
И «Газпром» фактически начинает банкротиться. Вот к чему привела политика Путина. Вот мне в режиссерской говорят, что мы уже переборщили со временем, хотя очень жаль, можно было бы продолжить. Если можно коротко какой-то вопрос Ой, еще. да, напоследок, вот, наверное, то, что очень беспокоит всех наших зрителей по поводу отключения должников. Вот этой вот ситуации сейчас, насколько этого можно избежать и вообще, как вы видите эту ситуацию? Здесь важно, чтобы правительство выделяло вовремя компенсации тем людям, которые не могут оплатить свои счета. К сожалению, если мы не будем платить по счетам, у «Молдовагаза» не будет денег, чтобы оплатить поставки газа, и тогда нас, естественно, отключат от газа. То есть не платить невозможно. Надо искать Ну, это меры. понятно, но если счет огромный, а зарплата не позволяет, тут надо как-то, то есть, не знаю, как-то должно правительство активнее работать с этим контингентом. Да, есть у нас территориальные, я не знаю, как это... У Министерства по соцзащите должны быть территориальные... Отделы. Территориальные офисы, отделы, да, которые занимаются социальной помощью. И хотя бы можно обратиться туда, чтобы они собирали данные, у кого не хватает денег, и это уже передавалось в правительство, чтобы Минфин выделял деньги на компенсации. То есть должна быть связь. Механизм, да? должен Совершенно быть верно. какой-то Связь разработанный. передачи информации, да, чтобы министерство знало, что творится и сколько денег кому необходимо. Что, Сергей, огромное спасибо за разъяснение. Спасибо, очень теперь стало намного яснее, что там происходит. Однозначно. Да. Хорошо. Наверное, да. Вот так Возьму вот ключ. сделаем. да? Спасибо, Сергей. Да. Ну что, Андрей, продолжим? Давай, едем дальше. Так, еще одна из самых обсуждаемых, наверное, тем этой недели – это обыски у членов и активистов партии ШОР. Задержано было более 20 человек. Громкая и при этом история, да. прокуроры нашли тех, кто деньги раздавал, и тех, кто деньги эти получал. Самое Ну, главное, деньги нашли. и деньги нашли, и деньги в пакетах, как всегда. Хорошо, Ну, ладно, слушай, пакеты на этот раз не с календарем. да, Хьюго Босс уже гораздо солиднее. Это уже Солиднее, и мало того, еще и этикеточки handmade. еще, наверное, экологичные пакеты. Вот не знаю, надо бы уточнить. У нас, я предлагаю послушать, что сказала, точнее даже напомнить, что говорила по этому поводу Вероника Драголин. У нас есть небольшой синхрон. Просила бы его Давай включить. посмотрим. O persoană a fost identificată. Человек с сумкой выехал из Кишинева и добрался до севера страны. Около 7 часов этот человек был задержан с поличным при передаче денег лидеру одной из районных территориальных организаций политической партии ШОР. Мы изъяли 20 черных пакетов с этикетками. Это белые наклейки с надписями от руки. Сегодня было изъято около 3,5 миллионов леев. Например, в черном пакете со словом «колораж» было более 25 тысяч леев. Также распределялись деньги в предыдущие недели. Следовательно, мы считаем, что сумма 3,5 миллиона леев – это еженедельные расходы. Cheltuieli săptămânale. 3,5 миллиона леев в неделю. Ого-го, немало для партии. Откуда деньги, Андрей? Ну, И вообще, крайне им сейчас перекроют? знаешь, я вот, когда только эти протесты начались, и когда появились расследования разных журналистов о том, что вот даже снимали скрытыми камерами, как людям передают деньги, я все время задал себе вопрос, почему никто не пытается расследовать? И теперь стало понятно, что они, видимо, расследовали, просто они хотели найти не тех вот, кто рядовые, а кто повыше, кто передает эти вот большие, те самые пакеты. Ну и, судя по всему, они пришли к каким-то результатам, потому что, обрати внимание, что изъяли-то 3,5 миллиона. Кстати, интересно, что Шор сказал, что там на самом деле было 5,5 миллионов. Я думаю, что он грешит на полицию, что они украли эти 2 миллиона. Но я почти уверен, зная, как устроена политическая кухня в Молдове, что это его соратники как раз и прикарманили эти 2 миллиона, а тратили на протесты меньше. Потому что видно же, он же там постоянно, когда вещал в Израиле, говорит, там 60 тысяч, 70 тысяч. Ну, там физически не может поместиться на том пятачке столько людей. То есть, было там 10, может быть, 15 тысяч человек. Почему? Потому что денег не хватило. Потому что кто-то половину себе по дороге всегда этих денег забирал. Но что это значит в целом, если говорить про эту ситуацию с этими деньгами? Ну, во-первых, можно порадоваться за партию Шора, что у них есть такие большие деньги. А года 1,5 назад мне говорили, что у Илона Мироновича проблемы с деньгами. То есть, если у него сейчас появились деньги, не будучи в Молдове, где как бы у него были возможности как-то восполнять свои ресурсы в прошлые времена, старые и давние, то есть это значит, что он нашел эти деньги где-то вовне. Ну, и многие указывают... Или его нашли.
Да, или его нашли после того, как разочаровались в социалистах и решили, что вот этот парень как раз тот, кто сможет здесь устроить большой там тарарам. Ну и второе, это то, что теперь вообще возникает вопрос. Вот протесты на перспективу. Они же говорят, что до конца года они планируют выходить регулярно. Вот как они будут проходить? Я не сомневаюсь, что деньги он сейчас быстро восстановит. Это ерунда. То есть для того места, откуда он берет, там неисчерпаемая бочка громадная, нефтяная и газовая, из которой можно черпать деньги сколько надо. То есть деньги будут, но через кого передавать? Людей-то задержали, там задержали больше 20 человек. То есть, опять-таки, не проблема найти людей, которые готовы передавать деньги, но теперь они будут уже бояться, потому что... Так, подожди, получается, что это все наличные. Это Как? кэш. И вот это самый главный вопрос. Ведь речь идет о том, что это партия. И партия имеет право делать это действие, но, первое, деньги должны прийти легально. У нас запрещено иностранное финансирование партий. То есть, допустим, какие-то бизнесмены из Молдовы, банки, там еще кто-то, они делают пожертвования. Окей, это должно быть видно, что вот список дарителей или как это, спонсоров партии, вот они есть, пусть покажут, кто эти деньги дал. Но не так, как это было в прошлые годы, когда девочка, которая работает где-то на телевидении, получает там 4000 лей, она пожертвовала партии 200 тысяч. Я тоже так хочу. Да, мы все так хотим, но понятно, что это было просто, как ей дали из партии деньги, она их внесла в партийную кассу. И очевидно, что то есть, сейчас пусть покажут, откуда взялись эти миллионы. Он говорит, что он признал, что это его деньги, что он дал людям якобы на проезд. Хорошо, покажи, как эти деньги вошли в Молдову, как они попали на счет партии, то есть как ты их заработал, где твои декларации за последние годы, куда деньги приходят, уходят. И вот эти вот тоже расходы партии. Ведь партии должны публиковать регулярно свою бухгалтерскую отчетность. Потратили на автобусы столько, на бензин столько, на продукты столько, на палатки столько, на оплату людей столько. Вот эти все расчеты. То есть если они это все легализуют, покажут, тогда окей, вопросов нет. Любой человек имеет право, любая партия имеет право в Молдове тратить деньги на какие-то акции. Но проблема в том, что мы прекрасно знаем, что это все нелегально, это все идет черный кэш. И в этом как раз большая проблема. И в этом проблема даже не столько партии ШОР, сколько вообще политического поля. Потому что, получается, партии, у которых бабла много, они себе могут позволить все, что угодно. А вот собрались, допустим, единомышленники, которые вот они за Молдову, они хотят сделать что-то хорошее, но у них нет 5 миллионов в неделю, чтобы тратить на привлечение к себе внимания. И что им тогда делать? То есть, получается некрасивая конкуренция, неправильная, нечестная. То есть тут на самом деле вот это... История с этими опять кульками. Мы никак не можем уйти от кульков. вообще У нас, да. проклятие Молдовы, черные кульки. Но эта история, на самом деле, она вскрыла очень большой пласт проблем, в которых надо еще долго разбираться. И тут должны все подключаться, и гражданское общество, и журналисты, для того, чтобы приводить состояние нашего политического поля к такому, когда у всех равные шансы. Все могут бороться за власть, а не только у тех, у кого есть там какие-то московские кульки, они могут себе позволить то, чего не могут позволить другие. Хорошо, Андрей, давай отмотаем на начало недели. И началась она с обсуждения разгона протеста, который проводили сторонники, естественно, партии ШОР. Ну, честно говоря, жутковатое, конечно, было зрелище. Такое впечатление было, что ты находишься не в Кишиневе, а где-то в Москве. Уф. Ну и сразу после этого 4 правозащитные организации выступили с осуждением. Они осудили силовиков и их действия. И говорят, что вот разгонять, точнее, убирать протестующих, которые перегородили проезжую часть, это окей, а вот разгонять людей, которые находились как раз вот не на проезжей части, никому не мешали на тротуаре, вот не стоило этого делать. Ну, не поступают так в демократических странах. И у нас есть небольшой комментарий от эксперта Ассоциации Промолекс, я бы хотела послушать. Давай посмотрим, да. În opinia noastră, deci dispersarea protestatarilor. По нашему мнению, разгон протестующих, находившихся на тротуаре, был непропорциональным. Мы исходили из того, что любая остановка протестов должна соответствовать критериям законности, необходимости и пропорциональности. Протестующие действительно перекрыли проспект Штефана Челмари. Стояли там какое-то время, установили палатки на дороге, по которой ходит общественный транспорт. Но было установлено, что их целью было перекрыть дорогу, а не протестовать. Соответственно, мы отметили, что разгон протестующих, а именно удаление палаток, было законным. Закон номер 26 предусматривает такие действия. А что касается разгона протестующих и удаления палаток, установленных на проспекте Штефана Челмари возле парламента, то это не было необходимым и пропорциональным, ведь протестующие находились там и раньше. Deoarece, anterior, protestatarii au protestat în același loc de mai mult timp.
Что думаешь? Слушай, знаешь, мне как кажется, вот как эта ситуация получилась, они первоначально, ну, это мое предположение, они, когда хотели разгонять этих людей, которые установились именно на проезжей части, они предполагали, что будет сопротивление. Потому что, помнишь, вот те палаточные городки, которые были там 5 лет назад, то есть там, когда были какие-то столкновения с полицией, там было очень жесткое сопротивление, потому что там было очень много людей идейных. Там тоже были кто за бабки, я даже знаю лично одного человека, который сидел там в додоновских палатках, немножко зарабатывал на этом, но было и много тех, кто вот именно пришли как бы по зову сердца, они были против власти, против системы. В этот раз, когда полиция начала разгонять людей на проезжей части, там, ну, сопротивлялось, по-моему, 3 или 4 человека вот так вот активно. Все остальные быстро отошли, потому что, как бы, ну, им не платили за драку с полицией. Им платили посидеть в палатке, постоять там. Поэтому они быстро разошлись. И мне кажется, что полиция просто увлеклась и думает, так, подожди, если так все легко, давай-ка заодно цепанем и эти палатки. То есть, конечно, оно неправильно. Тут я согласен с экспертом, потому что право на протест, я всегда это говорю, что можно как угодно относиться к этой оппозиции, можно смеяться с них, с их кульков, но у человека есть право протестовать. И если он не нарушает общественный порядок, если он не создает проблему другим людям, то окей, как бы без всяких проблем. Да, те, кто на проезжей части, конечно, они создавали огромную проблему. Я видел, как водители матерятся, то, что у нас и так город – это вечная пробка, это вечная проблема. И когда кто-то перекрывает еще центральную артерию, это просто катастрофа. Поэтому здесь, конечно, можно согласиться с экспертами, но еще есть один аспект. Я хочу спросить, а в какой палатке находились лидеры партии ШОР вот в этот момент, когда разгоняли людей? Они вообще хотя бы одну ночь провели вот с этими бедолагами, которые там за, не знаю, сколько они сидят на морозе, на холоде, без возможности помыться, без возможности сходить в нормальный туалет, потому что эти туалеты, которые там стояли, там даже пройти мимо него невозможно было, какая вонь. То есть вот эти несчастные люди, которые там, их почему не поддержали лидеры партии ШОР? Когда разгоняли, там практически никого не было из лидеров партии. И это, конечно, тоже говорит о том, что, может быть, если бы там были депутаты парламента в большем количестве от партии ШОР, может быть, они могли бы повлиять на полицию, как-то вступить в диалог, при том, что я знаю, что всегда, когда идут какие-то акции полиции, там находятся специальные люди, которые именно для общения с протестующими. То есть могло бы все пойти по-другому, если бы они не сидели в своих теплых квартирках, это мягко сказано, в особняках, а эти бедолаги сидели там в этих палатках. Ну и плюс еще один момент. Дело в том, что партия ШОР, она так и осталась один на один со своими протестами. Никто не хочет к ним присоединяться. Потому что если бы там была широкая коалиция там, из 5 партий, допустим, то, конечно, резонанс был бы гораздо больше, и разгонять было бы их сложнее. А когда все остальные понимают, что это как бы протест за те самые кульки, то как бы и особого сочувствия не вызывает. Да, правозащитники, как бы они высказались. Ну окей, да, в принципе, невозможно не согласиться с тем, что протестовать можно, протестовать нужно. И вообще я в принципе сторонник протестов мирных, потому что это давление на власть, чтобы она менялась в лучшую сторону. Да? Да, но здесь, повторяю, у меня ощущение, что они просто увлеклись. Так легко им удалось очистить эту проезжую часть, что они, давай еще зацепим эти палатки. Как бы, я думаю, там надо провести расследование. И вообще по-нормальному МВД должно более интенсивно сотрудничать с гражданским обществом, чтобы те же правозащитники, когда вот обсуждаются такие вопросы, соберите их, госпожа министр, этих правозащитников, сядьте, обсудите, что можно, что нельзя, что правильно, что неправильно. Не надо тупо соблюдать какие-то, вот как, знаешь, написано в законе так, мы делаем так. Ведь в законе есть всегда возможность в разумных правилах двигаться, не выходя за рамки нарушения. Потому что ведь там же идут пункты, статьи. То есть это все делалось для того, чтобы можно было как-то учитывать интересы людей. И, я думаю, что это не последний протест, да? Очевидно, протесты будут всегда при любой власти, конечно, поэтому не обязательно только это был бы хороший урок для полиции пообщаться с гражданским обществом на эту тему. Да, давай перейдем к другой теме. Гагаузия, я уже ее анонсировала. В эту пятницу региональный парламент должен был предпринять очередную попытку наконец-то утвердить состав исполнительного органа. Этого не произошло. Вот даже непонятно по какой причине. У меня есть подозрение, есть оно не только у меня, а и у нашего корреспондента Петра Гарчу, который разбирался в этом вопросе. Вот он подготовил материал, давай посмотрим. Давай. Две ветви власти Гагаузии, исполнительный комитет и Народное собрание, буквально располагаются в одном здании. Их разделяет один этаж. Несмотря на территориальную близость, они никак не могут найти общий язык. Один из примеров этому то, что исполнительный комитет почти год работает в статусе исполняющих обязанности. Это связано с тем, что депутаты до сих пор
не проголосовали за новый состав исполкома. Ситуация, при которой депутаты каждые 2 года должны голосовать за утверждение нового состава исполкома, возникла из-за того, что выборы главы автономии Народного собрания происходят не одновременно, а с разницей как раз в 2 года. 7-й созыв НСГ был сформирован прошлой осенью, однако за год он так и не смог утвердить состав исполкома. Первая попытка провалилась в марте, вторая должна была состояться на заседании 21 октября. Однако этот вопрос отложили. Я хочу вам объяснить, что Башкан обратилась в Народное собрание с письмом, чтобы мы этот вопрос, что касается структуры и персонального состава, сняли. Потому что сегодня приезжает премьер-министр в Гагаузию, и исполком не может, она должна представлять исполком. Решение о переносе депутаты поддержали единогласно. При этом вокруг утверждения состава исполкома назревает очередной кризис. На этой неделе состоялось заседание лингвистической комиссии, которая должна была проверить, знают ли кандидаты в члены исполкома гагаузский язык. Это обязательное условие. Однако никто из них не пришел. Вместе с тем, если депутаты еще раз откажутся голосовать за новый состав исполкома, Ирина Влах по закону будет вправе распустить Народное собрание. Такой сценарий руководство гагаузского парламента не пугает. По мнению вице-спикера НСГ Георгия Лейчу, депутаты должны придерживаться норм закона и не бояться возможного распуска. Башкан может умышленно предложить что-то в противоречии закона и уложения автономии. Народное собрание не обязано даже под угрозой распуска соглашаться с беззаконием и утверждать вот это самое беззаконие. В этой связи и было составлено обращение в адрес Башкана с тем, чтобы привести в соответствие с требованием закона и структуру, и состав. Как долго члены исполкома могут работать в статусе исполняющих обязанности, в законе не указано. Сюжет посмотрели. Андрей, что думаешь по этому поводу? Интересные дела происходят в Гагаузии в любом случае. Смотри, на самом деле получается, что где-то то, что происходит в центре, оно перекликается. Я не имею в виду, что оно связано, но оно перекликается. Поясню свою мысль. Дело в том, что вот как у нас в центре идет борьба среди одного и того же вида пророссийских партий, вот как шоровцы против социалистов, вот они буквально сейчас вот на днях опять начали пикироваться между собой, и там и коммунисты, они то этих атакуют, то тех атакуют. То есть на самом деле примерно то же самое происходит и в Гагаузии. То есть это и есть корень проблем. То есть идет борьба примерно идеологически близких, то есть там вообще как бы идеологически они вообще все за одно и то же. Все за дружбу с Россией, все скептически относятся к Европе, все за Гагаузию, за гагаузский язык, но почему-то все между собой дерутся. Почему? Потому что это та же самая драка за ресурс, это драка за власть, это драка за какие-то возможности. У них весной приближаются выборы Башкана. Там у них, чтобы ты понимала, есть 3 группировки, которые очень своеобразны. Во-первых, это само Народное собрание. Очень неоднородная солянка, но у них есть большинство, которое вот оно где-то может голосовать, потому что оно состоит из очень разных людей, но оно может продвигать определенные какие-то нужные им интересы. Это вот сложился такой, знаешь, как каста. Мы Народное собрание. Из разных людей, но они вместе. Потом это клан Влах. Это достаточно, такая сильная группировка, которую они надеются воспроизвестись в новом Башкане, которого пока непонятно, кто это будет, но им это очень важно, потому что на них завязан бизнес местный, они там как бы контролируют достаточно большие потоки, поэтому они хотят это удержать. Плюс есть такое тоже как бы формирующийся клан примаров, который очень влиятельный, они имеют там очень серьезный авторитет, вес, но они тоже очень разные, и они не могут пока сформироваться как единая сила. То есть они как бы чувствуют, что за ними есть влияние, за ними есть возможности, но вот собраться в какой-то ударный кулак, возможно, даже это и не получится. То есть оно сейчас на стадии, они как бы присматриваются, есть ли им смысл как-то блокироваться вместе, чтобы бороться с другими представителями. Потом, знаешь, вот удивительно, казалось бы, маленький регион, маленькие ресурсы, но драка как бы не хуже, чем в Кишиневе. И эта ситуация, вот, она сейчас проявляется во всем. Вот то, что мы сейчас видели, то, что, вот, например, с тестом на гагаузский язык. Да. Вот, почему, например, депутаты, сторонники Влах, они проигнорировали этот момент? Вот почему они не посчитали нужным? Почему вообще, я всегда задаю себе вопрос, почему гагаузы так активно топят за русский язык, что вот он им так сильно нужен, но так как-то не активно, скажем, даже прямо очень пассивно продвигают свой родной язык, это гагаузский. Для меня это какой-то нонсенс, который я не понимаю. Кстати, на самом деле, это проблема не только с гагаузами. Допустим, украинцы и Молдовы тоже, при том, что даже есть семьи, в которых говорят на украинском, но они больше переживают, чтобы в школе, в их селе преподавали на русском языке. На русском языке. То есть это какой-то нонсенс, который на самом деле связан с пропагандой и с влиянием извне. Извне, да.
Вот как раз ты упомянул Украину. Мы, конечно же, не можем не наблюдать за тем, что там происходит. Безусловно, держим руку на пульсе. Я для себя отметила следующее. Конечно, ситуация с энергообеспечением, она критическая, мягко говоря, да. А еще в среду Путин ввел на аннексированных территориях военное положение. Ну а в России режим повышенного реагирования разных уровней. Такое название, конечно, но это развязывает руки силовикам. В Херсонской области оккупационные власти начали массовую эвакуацию, да, и они же говорят, что ВСУ идут на Херсон. Ну а Киев, как обычно, предпочитает свои планы наступления не раскрывать, но это, в принципе, и логично. Ну да, что отметил для себя ты? Пару месяцев Киев скрывает все свои планы, потому что не хотят помогать врагам, готовятся именно в тех местах, куда Да, есть в этом логика. На первом месте это, конечно, непрерывная атака по гражданской инфраструктуре, которая вот продолжается и в эти выходные тоже. Постоянно приходят сообщения, в той области нет света, в той. Это никак не вредит армии, но это страшный удар по простым людям, потому что... Цель, по-моему, сделать все возможное, чтобы зиму это террор. Слово террор, его корень – это страх. Запугивание. То есть это запугивание мирных людей, которые... То есть, представляешь, вот люди в больнице, у них пропадает свет, в детских садах, в школах, в роддомах, у простых граждан в домах нет тепла, нет света. Вообще это жутко себе даже просто представить это сложно, военное преступление. Это, получается, нет ни света, ни воды, часто и продуктов. И самое главное, что армия это никаким образом не может повредить, потому что армия, она и так там в палатках, в полях. То есть им то, что произошло в городах, им просто это больно для сердца, но это для боеспособности ноль эффекта. А вот как раз об армии. Я для себя отметила журналистское расследование, это, правда, касается армии российской, но, тем не менее, тема сопряженная. Абсолютно. Журналистское расследование корреспондента BBC, он вообще расследователь, да, Андрей Захаров, который разбирался, как так получилось, что во второй армии мира на складах шаром покати. И мы с ним поговорили. Рассказал он о подробностях в эфире новостей на нашем же канале, да, как это все было. Предлагаю посмотреть выжимку, мы сделаем небольшой сюжет. Давай, это интересно. Где вы были 8 лет? Воровали. Так вполне могут ответить российские солдаты, отвечающие за снабжение, говорит журналист BBC Андрей Захаров. Он изучил статистику гарнизонных судов с 2014 года и выяснил, за какие кражи и хищения судили военнослужащих. С армейских складов потихоньку выносили, а то и вывозили КАМАЗами все, от трусов и туалетной бумаги до танковых стабилизаторов. Сбывали через сеть военторгов или просто налево. Масштабы хищений так и остались бы неизвестными, если бы не мобилизация. Все дело в том, что армия, по словам Захарова, к войне не готовилась. Готовился только Путин и его ближайшее окружение. Те ФСБшники, которые подсовывали Путину в его красную папочку доклады, что в Украине все встретятся со цветами и Киев разделят за 3 дня, да, я вполне допускаю, что больше этих ФСБшников даже не могла представить себе, что Путин реально начнет войну. Они думали, Путин хочет это услышать, мы ему это предоставим. Вот. Соответственно, то же самое и по готовности армии. Да? Знаете, как называется Шойгу, да? Вот с легкой руки Игоря Стрелкова. Да? Его называют фанерный маршал. Он очень любил пиар, он любил танковый биатлон, показывает. И эту картинку вот эти 8 лет они создавали по телевизору, что у нас, значит, вторая армия мира. И такую же картинку рисовали все подчиненные Шойгу. И Путин в эту картинку поверил. Путин же верит тому, что ему рассказывают по телевизору, и телевизор им управляет. Поэтому, конечно, прекрасно. Генералы и уж тем более ниже офицеры все прекрасно понимали. Они прекрасно знали состояние армии и не собирались воевать. Но оказалось, что Путин со своим окружением воевать собрался, и тут-то все и вскрылось. Как-то так. Оснащение второй армии мира осталось на уровне Второй мировой, говорит журналист. Он убежден, сейчас это уже не исправить. Нужна системная реформа, которая займет годы. Сейчас задача Путина кое-как, значит, этих людей обуть, одеть и туда забросить, чтобы, знаете, напоминает прорыв плотины, а закидывают там мешки с песком. Вот эти люди, это мешки с песком, которые туда забрасывают. Да? Мы не знаем, есть, например, план наступления новый, возможно, есть. Поэтому сейчас сделать что-то вообще невозможно. Вот так пык-мык, здесь сами одели, здесь сами купили, и будут отправлять без бронежилетов, с плохой обувью. То есть российскую армию по ходу войны уже не переделать. И на складах так волшебным образом ничего не получится. И промышленность просто так быстро не перестроится. Поэтому это будет системная проблема российской армии вплоть до конца этой войны.
Вот так вот. Ну, а закончить я предлагаю новостью зарубежной, а именно из Соединенного Королевства. Вот где не только экономический уже кризис, но и очередной политический. Лиз Трасс, премьер-министр, подала в отставку, притом удивительно, рекорд поставила премьер-министр. Да, 45 дней, по-моему. Да, 5 недель всего лишь, но за эти 5 недель она успела потерять 2 ключевых министров, потерять поддержку электората и, да, собственно, своих же однопартийцев. И еще один рекорд поставила Лиз Трасс. У нее рекордно низкий рейтинг, всего 15%. Но вот не было в современной истории Британии такого низкого рейтинга. И теперь все гадают, что же будет. И некоторые эксперты международные пророчат возвращение Бориса Джонсона. Вот как думаешь, вернется? Ты знаешь, это очень вероятно, потому что на него ставят букмекеры. А букмекеры – это самые лучшие эксперты, которые… Потому что они, принимая ставки, они анализируют громадный массив информации. Если они говорят… Кстати, они предсказывали и Лиз Трасс, что победит. Сейчас они предсказывают возвращение Бориса Джонсона. И в этой связи, конечно, очень смешно наблюдать за некоторыми пророссийскими товарищами, которые так сильно радовались сначала уходу Джонсона, теперь радуются уходу Лиз Трасс, и сейчас возвращается Джонсон. Будут принимать его под аплодисменты. Я думаю, что очень быстро на этот раз решится вопрос, кто станет новым премьер-министром Британии. На неделе должно решиться, да. Конечно же, я думаю, что в следующей программе мы об этом поговорим и поговорим подробнее. Ну, на этот раз сканер выключаем. Сканер работает все время? На сегодня, по крайней мере. Сделаем себе перерыв. Окей.